Печь на отработке для гаража. А также можно топить и дровами. Сделано все очень просто. Такая приставка к печи. Фильтр, приваренный к трубе МТЗ. Трубка идет в такую вот горелочку. Горелка очень проста. Тут задвижка такая. Ну, можно ее посмотреть, как она устроена. Горелка с двойным дном. Здесь магнит находится для утяжеления заслонки, чтобы не падало. Вот. Пламя горит, закручивается и идет под дном горелки. Нагревается масло и пламя выходит отсюда. Вот. Ничего сложного, очень все просто. Ставим горелочку на место и пробуем, как она горит. Заслонку. Так. Тряпочку. Желательно белую, а то не будет гореть. Открываем краник. Не видно ничего. Ладно. Я-то вижу, что там масло уже набежало. Так. Наливаем немножко бензина. Совсем немножко. И поджигаем.
должна прогреться немножко. Потом выходит в свой режим. Минут 10 где-то на разогрев надо.